Так, да, Юра, сьогодні ми, звісно, трохи проспали. Сонце вже почти за дерево. Да. Друзі. Всім привіт, всім доброго ранку. Доброе добро. утро. А що сьогодні коїться? Вірні, що сьогодні буде коїться. Дубль 2. Правильно. Вирішили повторити. Ну, буду сподіватися, що буде поцікавіше, ніж тоді, коли ми з Юрою були. Лодка ще не накачу. Ось! З чим займатися будемо. Будемо сподіватися, що підсака понадобиться. Ну коротше, в темі дня сьогодні у нас щупаки. Поміняємо трохи стратегію, так сказати, упор зробимо на воблера. У мене там воблера ще не доїхали, а у Юри трішки є. Тобто тоді ми теж на воблера якби рибку катали. Ну, щось не дуже клювало. Нам підказали, що треба потвічити. Так що спробуємо зайнятися твіченого. Що там? Нічого. Качаємо лодку і погнали. Погода сьогодні отака. Огонь. 2 ну, да, <си> градуса було, під'їжджали. Так, <си> да, звісно. Дубак такий. Просто блін. Ну дуже, дуже так сказати, зябка. Він розсадена. Сейчас еще камера передасть. Ну роса такая конкретно. Может, наверное, места мои минус вообще был. Ну что, утренняя зарядка. как раз и не холодно будет. Чик, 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 чик. Так что, короче, вот так сбираемся. Попередняя рыбалочка у нас с вами вообще нормально была судака такого трофейного жахнули мы с вами. Ух, конечно, кайфок. Плюс скоропейц. Ну, короче, классно было. По Бо що сезон, друзі, дубасить на спінінгі. Саме сказати, розгаря. А що це у нас тут? Ягодки красненькі. Це ж і помнят, чи що? Ух, яка краса. Коротше, будемо сподіватися, що цього разу вийде поцікавіше, ніж того. Хоча тоді теж, ж був, правильно, сходи там туди-сюди. Зараз треба ще мабуть, кофточку. Ой, кофточку. курточку одеть. Ну, но пока сейчас будем качать, не сильно оно, наверное, холодно будет. До речи, бачу, уже там лодочка одна плавает. Хлопцы троллингуют. Так что, кто-то нас опередил. погодка сегодня. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Такая потужна. Боже, пока соберемось, блин. Не сегодня даже и тепло, я вам скажу, что пришло тепло. Так. Это все еще. Еду давай, перевозим сумку. Яку сумку? Мою. Ну давай, сейчас я пока цвет отнесу. Пицака. Короче, раз-два и уже почти все готово. Ух, какая погодка, блин. Ты когда собираешься, сказать, в очековании, в очековании, что же оно будет? Ты что люди да. там дубасят. Мы тут не сами сегодня. Ничего. Конкурирующая фирма. Байкал, там летам, чем я. А сейчас же, пока настроим. Даже же отъехать хоть. Опа, опа, опа. Так, Юрка закрыл цигарку. Юра, а погода? А что погода? И тогда была погода. А все, все идеально. Если выехали, э, плохой погоды не было. Да. Выехал и все. Значит, можно уже. Бакан, да? Ращажешь. Баканчик, баканчик. Давай пока будем переходить, Мы тут просуем, да? Так, О, подожди, давай пока. Хочу, туда. Давай Допомни? сначала, допомню, да, давай сначала, стой. Вот так. Баканчик, баканчик, баканчик. Сейчас я якорь привожу, и привяжу ее, а то блин сейчас кинем, Хе -хе -хе. чтобы не было приколов. А баканчик наш сюда. Дуже зручная тема, все там. Надо только лавочку чуть-чуть двинуть. Оп. все. У нас все там. Ваблера пішли. Так, ну ты ж заряжай пока я потом. пока догребем. Чияк. Сейчас я предлагаю. Двух... И... Ты, Через двух рук Нет, двух рук. Так, туда десь? Да. В те края, он под корягу. Под корягу. Он под той берег. Там как раз <сум> Типа щука греется. <сум> <сум> ну давай попробуем. А попробуем. Перейдем. Давай, давай. На красе Хотя и тут можно посмыкать. Да он под кущами посмыкать можно. Я думаю, мы еще на солнце нагреемся. Сегодня нереально погода, походу, будет очень теплая. На удивление, конечно. Тоже тут Ближе, ну надо ближе до камша. Потом, кстати, вода поднялась. Это что-то вообще такие уровень. Суровый. Блин, ну тут такая краса, конечно, вообще хана. Дуже гарно. Работаем. Так, значит, что у нас, друзья? Юрка выделил воблерок. Попробуем, начнем с воблерев. Там будет видно, что да и как. Так, ну, Юра, ну сегодня, думаю, надо хоть не впасть в грязь луцем. Постараемся. Что-то поймать приличное. Что у нас, друзья, сегодня по комплектику? Короче, зібрав по це дело я спиннинга. Це у нас кінетик. Пам'ятаєте, якось було діло, Ми з вами по-моєму на нього ловили з Антоном. Да. Кінетик. Це відозури. От 10-42 грама. Якраз підсиділо. під це діло під вічних те, що треба. В рості по-моему 2... 59 чи 52 десь так він, по-моєму. Так, да, пом 2,52 градусів тут не написано. Ні. Ну, і наша катушечка савада 4000 від відозури. вот такие комплектики кидаем вот туда он под дерево Оп. все такие еще на твичинга не было у нас историй ух ты конечно блин четко есть, Юра. -мо! Да? С первого заброса. ё Друзья, кино снимаю. Офигеть. Ё-моё, какой еще щупак. С первого заброса. А пицака? А ладно, так возьмем. А там такие тройники, слышишь? Да я возьму, я возьму. Пицца. Опа, <laughs> тихо. Офигеть, так баканчик. Оф, Такой удар. Только чикс. Сюда. <laughs> Юра, ну, первый заброс. Да. А что с первого заброса надо не ловить? Глянь, как засадила. Да, офигеть. Слышишь, надо это, как его, инструмент. Инструмент есть? Подошли блин, як его. Щипчики. У меня тоже есть там. Часы достать. Что-то обоих там. Э, вот, да, давай. Офигеть. С подкоряшки, я же сказал. Да не, давай сначала эту. Оп, стоп. Слушай, да, я возьму. Рука, рука. Ты, подержи, будь ласка. Да нет, я так не держи. Да, это, это, это по Да, сделай пирсинг пока Я возьму. Ё-моё. Вот мне нравится начало. Давай. Надо эту штуку открыть было. Так, все, тримай. Да не, ну а хай росте. Мала. Слушай. Да не хай Юра, мала. Давай. РСТ. Я думаю, ничего страшного. Ну, хорошенько, блин. Друзья, офигеть. Перша есть. Ира, давай пятак. <существует> <существует> Перший заброс. Знаете, вот туда. Что? А ты чука там? Нет, значит, твичинг. твичинг. в теме. А ну. Пару раз крутов и чмык. Чмык. Так, поехали далее. им не подобается такая тема. Офигеть. Сейчас с первого забросишь. Ловить же дурный тон. Ну ничего. Нет, если она клюет, что дурный тон? <laughs> Будем надеяться, что это нам не помешает она. Ну, вернее, что с первого заброса, что мы поймали. А он туда под коряшку. Не, не получилось. Не вышло. Все зацепилось. Все. Поехали назад. Не, нормально. Ты? Юра. Что там такое? Потрошки за камыши. Ё-моё. Старался. Тут у меня тут точечка. Так и что там? Конечно. Это еще надо руку набыть. Все, твичингом я тут не дуже по тем делам <свист> а ого так у тебя там физ на д давай я туда як кину. <свист> <свист> на твичинг <свист> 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 не ну прикольно слышишь да воблерок можно чуть подарить чего, зачем? Так цены. А ты видишь, как я тяну, А я тогда назад кинул. Вот и палочку обрыбали. Правда... Тю, блин. Юра, расход был, по-моему. Да! А может и нет, ну блин, по реально как рыба была. Офигеть. Да, тут был сход. Будем рахувать, чтобы был сход. Резко надо смыкать. Я не знаю, ты, ты их Ну, я якось то поймал неожиданно. А, ну давай. Отчипы. Сейчас. Ой, Юрка, ты же возьми студентов. Ну, водку. Лодку. А, давай, давай. Отъезжаем. А ну они. траву А я, наверное, я лодку. А ну смотри. Давай, давай, давай. Ты, кстати, хорошо туда дал. А ну, не выключая. Ну что? Вот а -а -а -а. Юра! Фигарь, жахна а? Давай. Ну а ну, шо? на свечу. Да, в стене? Подойдем, там не хочешь на свечу, опусти ее в воду. Блин. О! Пошло дело сегодня. Ладно, выплюнула, выкину тайм теле сидит Оп. Сейчас обережно. Ты по-моему такая или поменьше. Да, чуть меньше. Да? да ну давай выпустим. Ща, хай чуть-чуть юр. Ну давай. Давай. Оп. Пошла. Пошла вода в хату. <laughs> давай пять. <5. laughs> я тоже разловил свичин. Хотя в прошлые года я ловив на ваблера тоже, но я их просто в протяжку и тарлинговал. я уже понял, что у тебя тема, тема друзей, это очень интересная. реально. Да. очень интересно ловить, и она, когда, блин, щука пассивна, наверное, есть? Нет, это так. Когда пассивна, чи, значит... короче, надо пробовать, и блесна, и силикон, и все дела. Камыши, то есть, ну, отвечен то, что надо. Да. Нормально, за два щупака. И плюс, до речи, там сход у меня был один. Непоганый, вроде бы, як. Ну, короче. <годно> Друзья, обервалась шнур, блин, обервался что-то. И щупак. Офигеть руками. Ух ты, блин. Что еще лодку запоры? Офигеть, руками еще пока вытянуть. Слышишь, что это уже такая, блядь. <годно> кило, э, кило полтора-два. Офигеть. Вот это кино не было, блин. Давай это. Тихо. Да. Стой. А ну сюда в Короче, рассказываю, друзья. Схема яка. Обервался шнур. Не знаю, что видно, посикся, че шо. Та ты. И это. При поклевке. Короче, я бачу, что шнур лежит. При Вернее, под... при Ну, поклевка, я смык, я одервался. Бачу, шнур наводись, на воде есть. Хорошо, она не И такие вот результат. Такие щупак. Это уже третья у нас сегодня. Погнала. Юрка. просто блин, а чого убирвалось, не знаю, сейчас гляну вот бачите, так би з лоблером би ушло. Давай! За перших, так сказать. Печення не ушло. Що за перших і не останніх? Та да по бутербродику решил с Юрой жахнуть. Чуча тема. Бутерброды. С красной икрой, блин. Это, кто... С красной рыбой. Ой, с красной икрой. С красной рыбой. Хотя можно было с красной икрой. Было нормально. Кто верит в приметы, кто не. Не я примета. Да. Не працюет примета, я имею в виду. Первый заброс, тоже Опров... опровергли. Но я верю, что первый заброс ловить не дуже. Ну, но... будем надеяться, что сегодня норма. Не помешаю. но уже, так сказать, повысили чем того разу. Было на это дело. Я защуку щуку. Так горячо. Это страшное. Бачил? Бать. А, Изишла, блин. Ну ничего. Ё-моё! А мы балакаем, что глубина такая велика, что... Она... Блин, я бачу, бачу. Блин! Вон она, вон она. А ну. <связано> ну маленькая. Ну. Ты видел, как прикольно? Да прикольно, блин. Да <связано> <связано> хорошая. Та зашла, шла, тут аж лодку он потянула. Тихо. Юра. Слушай, а не, ай, по горцу. А -а -а. Ну, такая, ну, такая, да. 700. Кило 700. А ну. А, не, открывай. Хорошенько. А ну. Давай, давай. Ё-моё. Она а, берет за шею. Ну, сама отпустилась. <laughs> ну, ничего. ничего. Да так сняли. и равно, да. Кино есть. Та зашла, всю жахнули. Да, воблер сегодня, конечно, работает. Воблер працюет. Тяне. Это ветер подув. Смотри, сейчас я их дать. А прикольно, кстати, когда так седают, такие ударчики и так тут ту ту Понятно. Слышите, щука стала самая такая Чекаво. интересная. да, поклевки. Не, ну судака, конечно, трофейных ловить тоже тема. О, вот так, да, вот так. Вот так. Там вся рыба. Есть. Есть? О, юрки хороша. Девушка, на повор... Ух ты, блин, это самая самое крупное. А кто сказал за поворот? Юра сказал за поворот. Юра, сейчас она свала, блин. Она там еле-еле садыч. Там были за шеи уже. Хорошо. Хорошо, сходи. Так давай и это. Кидать надо тут вся рыба. Дякать, Сейчас, якорь, Сейчас, Ты возьмешь туда котлеты? Да. Ну убери. Так, якорь есть. Друзья, ну что сказать? Процесс сегодня, идти. конечно, выше, чем того разу. Юрка, и у мене. Я сказал. Может это... Ух ты же, это кашу на котлеты это бинера. Бля, нифига себе. 5 -5. А, -а, -а, а, не. Ты... Пацан, пацан тре. Отцепляйся, давай. Блин, это еще меньше. Блин, ну прикольно, такие удары. Попали на щуку, короче. Такой... На щучий движ, да. Ты же сики поклевок, третья. Аккуратно меня спиннин, да. блин так О, это тут конечно прошила блин Суть, Фью, <laughs> да. сейчас ох и прошила ай да, возьми да, да. Подожди, где мои эти На, где мои блин где да нафиг нет это не надо где эти щипчики блин Друзья, где щипчики? Юра, где у меня? Знаю, так они ж будут здесь, тут. Ну, ты ты положи, я тебе давал. Ну куда? Я их обратно. Куда? Ну, ты, да, тебя, Блин, приходится руки -то. Ай. Так, ладно. Подруга, пока плавай. Я щипчики найду. Юра. тебе На ногах уже. Может, она сюда куда-то упала? Сюда! Есть? Ля! Ё-моё! Трошки больше воблера! Раздача пришла. Огонь! Ну, это и местяк на дыбе было. Блин, ну, друзья. Да, шпичаки, ну все ж. Люра. Даника хорошенькая. Огонь, блин. Он еще одна плавает, только побольше. Где эти пчипчики? поклевочка. Да. Сейчас я освобожу. Нашел я, нашел я щипчики, блин. Тут я, конечно. Да, зоблера сходить, конечно, и тяжко. Ну, якость у них получается. Инколы. ё Юрка, да я копать. Так увалила, что... <laughs> еще и закрученным фрикционом. Как собака на полотке Тихо. О, хороший глянь Руслан. Это как раз на котлеты. Блин, она может еще свалить, слышишь? Фигово сидит. Давай, ты сам? О, это покрупнее. Пошел крупняк. Э, это же жопа будет в подсаке. Ну, она там и сидит. Давай руками. Давай. -мо, вот это, это все уже. Ну не тяни лодку, не тяны. Смотри, а лод, лодка там аккуратно. О, воблера, друзья, блин. Я вообще не докажу. Я очень что на воблера такая может быть раздача, блин. Это Она просто. Плохо, да. Оп. Оп. Стандартик. Юра, возьми там пару штук на котлетосы. А, вон она, Юра, ее скидывается, Вон щука там была. Кидай Надо кидать. Дай, давай без якоря. <сciut> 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 Юра, что там? Она круто, круто, глянь. Большая. Ну вот. ничего. Это глисерная щука. Не, ну не, Так. 4 кило. На мармулях. тройника Так, конечно, переловила сегодня 150 щук. Юрка просто почав выступать, блин, по щупакам. Где там? Есть, Юрка. Сюда. Тихо, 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 тихо. Ты шо прям? А. Ну такая, блин. Стандарт пакет. Тихо, тихо. Вот ты пришел за эту. Сегодня наш стандартный размерчик. Тихо. Хорошо, буду тебя догонять, а тут я разъешелся. Ух, реально, их О, тут... Ударил, Та было дело, да. Горненько. Ну, гарненько. Хоп, хоп. А тут ты начал ловить, буду догонять тебя. Вечір. Слушай, як виїжджали класно і зараз. Тепер робимо так. А днём що погано було. Ні, в класно, і зранку було класно. Коротше, що, друзі. Сильніше, страшніша рибалка. З ми сьогодні е, цього разу вийшло, звісно, поцікавіше, ніж того. Все-таки, слава Богу, стратегія була вибрана да. правильно. Десятка два точно щук було. Та блін, я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки піймав щось на камеру, щось без камери. Я кажу, сходи були. Да, дуже... Офігенно. офігенно. Да. воблери працюють. Так що, друзі, тема офігенна <різь> на воблера, Це перший раз в моєму випадку. Твічинг реально класна тема. Так що, от така вийшла обстановка. Підтримайте, будь ласка, ролик лайком. жахніть комент. Всі полезні ссылочки, як завжди в описі під відео. Ми зараз збираємось. Ночуємо і зранку виїжджаємо. <риклад> Шуткую. Ну, коротше. Дякуємо за перегляд. Ми з Юрою вам кажемо всім пока. Да, всім пока. Всі побачимось. Сезон тільки почався. Баблера да. вже їдуть нові. <риклад> да, заказали, я думаю, буде цікаво. Ну коротше, друзі. Дякуємо за перегляд і до зустрічі. Всім да, пока. пока.